Повернення до лихих 90-х. так останнім часом соціальні мережі українців просто переповнені оголошеннями з проханням допомогти у пошуках автомобіля. Адже тільки за минулий рік у Києві викрадено майже дві тисячі автівок. Тобто, якщо підрахувати, то у середньому за добу цуплять по п'ять машин. Цікаво, що зникають різні автівки, дорогі та не дуже. Тож поради нашого наступного гостя будуть вкрай доречні для усіх водіїв. Адже Валерій Кур, спеціаліст безпеки, розкаже, як захистити свого чотириколісного від злодії. Доброго. Доброго ранку, Валерій. Дякую, що завітали утро. до нас. Добре утро. Тема дійсно дуже актуальна, особливо зараз. А, є інформація про те, що злодії а, крадуть не лише дорогі автівки, так? а і старенькі, і не новенькі. Для чого вони їм потрібні? Що вони з ними роблять? Це Ми завжди Для того, щоб на якось так. Як? Ви знаєте, треба підрозділити, щоб люди розуміли хорошо. Mm -hmm. Ті, у кого дуже бюджетний так, автомобіль, дуже mm -hmm. простой. Mm -hmm. И а те, у кого говорит? очень дорогие машины, запомните, те, у кого очень дорогие машины, э, против вас работают хорошо организованные международные группы специалистов высочайшего уровня. Оборудование у них, ну, примерно только один сканер может стоить тысячу долларов. Угу. Плюс это большая специализация. Там существует, как в профессионализме, как у Лобановского в в киевском «Динамо» в свое время. Но здесь и специализация отточенная. Например, один специалист только вскрывает машину. Он получает деньги за вскрытие. И, как правило, он вскрывает и может взять на себя функцию, перевести ее в какое-то место. Затем, перед этим существует э, так называемая бригада разведчиков. Кто это? Молодые девушки. Вот как вы двое, двое садитесь, у вас пепси, чипсы, и вы целые сутки гоняете, слушаете музыку, вас останавливают, у вас ничего нет, кроме бортового журнала, где вы фиксируете во сколько выехал, куда поехал, с кем встретился, фото чок-чок, с кем виделся и дальше идет настоящая разведка. И через неделю хозяин, ну условно руководитель группы, получает полный спектр, что это за машина, откуда, как и куда. Затем следующая группа или лицо, которое именно гоняет, он хорошо гоняет, он спец, он может убегать. Его задача с того места, куда Скрывальщик, скрывальщик поставил Завершим машину, он должен ее угнать в определенное место, в определенное место, это квалификация очень высокая, и оставить ее в условленном месте с включенным двигателем. Через минуту-две туда садится другой человек и перегоняет ее в специальный гараж или специальное место, где она переоборудуется. Часто это прячет в большие фуры, часто это прячет, перевозят сразу иногда, но лучше ставят на какое-то место. Потому со что, что она нас... работает под заказ. Затем следующая группа даже не знает, что это угнанная машина, может не знать, но они догадываются. Они специалисты, мастера высочайшего уровня. Раньше перебивали номера, сейчас это делается попроще, ясно? Но вместе с тем квалификация. И они ее полностью переделывают под что? Под уже готовые документы. Документы один профан или барышня, миллиардерша, разбила машину. А под заказ себе делает такую же. Ей отыскивают, документы у нее готовы, и под эти документы машина готова. Давайте теперь про то, те, как защитить от такой организованной злочинности, это <coughs> можно назвать. Скажите, может сто... платные стоянки обеспечить охрану автомобиля? Да. Вот вы знаете, когда в, в середине 80-х меня назначили начальником подразделения уголовного розыска города Киева, по кражам, угонам автотранспорта, меня начальник Золотых, Лишенко, они меня слышат наверняка, вызывал и говорит, ну что, сколько ты провел рейдов, сколько ты проверил стоянок, сколько ты организовал стоянок. Как организовал? А вот приходишь в ЖЭК и требуешь, вот чтобы здесь у вас ни одна машина не стояла без хозяина. Угу. Набирайте людей собирайте копеечку, заинтересовывайте его, или же тогда нельзя было деньги платить, по очереди дежурьте. Они mm -hmm. огораживали какой-то ленточкой и дежурили с собачками, с женами, с детьми, часто в машинах ночуя. То есть у нас практически ни одна машина, не дай бог кто-то оставит машину просто так, не так, как сейчас, к сожалению, дорожно-патрульная служба. Она только единственная фискальные функции выполняет. Собирает хорошо. штрафы. Еще до гаражив. Че захищают воны от машин ветвы. Да, да. Но запомните, квалификация очень высоких преступников это дело профессионалов. Сам человек никогда не справится. Потому что вот, представьте себе: человек подошел, он не заметит и не поймет, особенно если женщина за рулем дорогого автомобиля, щелк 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 Она даже не поймет, что такое за перещелкивание. А он подбирает в это время. Подобрал, все, он уже знает. И теперь задача передать условно этот код тем, кто должны это сделать. Тут очень сложно. Разведка. Как вы определили? Только я могу определить, что сзади меня каждый день кто-то пасет. Но разберись, то ли это спецслужба, то ли разведка СБУ или МВД, то ли это простые. Потом сьогодні вихолостили професіональне зерно. от під етики названням реформа. це псевдореформа. Создали патрульну службу, це всего лише одна соте, це красива картинка, але вони не знають, як этим займатися. Давайте повернемо до того, як убезчити. Якщо не, а, немає власного гаража і платної mm -hmm. стоянки, які допомагають нам убезпечити свою автівку. А як, якщо ми просто залишаємо свій автомобіль а, десь у дворі, що ми повинні зробити? Як Давайте зробимо виправ... так. Я до гражданам. к такой категории, которая не защищена. Так. Это бедные, угу. простые люди. К тем, кто очень богатый, они знают, за деньги они могут сделать то же самое, что и бандиты. Купить, условно, перекупить. Угу. И за ними будут ходить такие же бандиты и не допустят кражи. Так вот, для простых угу. запомните, любая вещь, которую вы делаете для сохранности автомашины, принесет вам пользу. Например, самый лучший способ не надеяться только на... А, скажем, мультилоки, а ставить мультитехнического. Вот костыль, например, очень хорошо. Представьте себе, он приходит как профессионал, щелк, щелк открыл, заходит, а там костыль. Помните, как беретесь автомобиля, а там стоит волчий такой загон, шлеп угу. и ногу твою. Вот примитивно, но очень просто. Затем, всегда смотрите, сейчас последнее время появляется, если ты дверцу ручки не просмотрел, там вставляется монетка. Так. И ты не заметил щелк. Автомашина открыта, потому что там стоит за щелкачком монетка, копеечка угу. в какой-то из двери. Смотрите всегда Проверят, на это. Так? Вот подошли к машине, проверите, пройдите вокруг ее обязательно. Посмотрите на колеса, посмотрите на ручки. Затем ушли, щелк и пошел, даже не глядя. Подойди, Проверят. оглянись и покажи, что тот, кто за тобой смотрит, ты его видишь. Затем Поставь туда какой-нибудь самый простой примитивный мультилок. Он дорого стоит, но не так, как сигнализация дорогая. Uh -huh. И наконец, организованная защита платные стоянки, просто сообщество, гаражи, даже просто, если ты ставишь где-то напротив своего дома, где-то ты видишь, даже лампа автоматически может загораться. Знаете, как? Фотоэлемент. Только uh -huh. Движение сразу раз, лампа. Это mm -hmm. тоже вызывает опасения. Mm -hmm. И вообще не относитесь пренебрежительно к таким вещам, как, например, э оставил какие-то вещи там, знай, это первое. Что может приманить. Так? Конечно. Первое, что его провокует, правильно. То есть нельзя думать, да это не со мной. Вот запомните, пожар обязательно с вами. И только когда вы будете точно так думать, только тогда вам удастся защитить свой автомобиль. Вы сказали про блок, а, про костыль. А я знаю, что так уж как можно ось, а сами свои колеса? Так треба ставити ставить блоки? Ну, вы знаете, очень сложновато. Угу. Профессионалы знают. Это очень долго. Представьте, человек спешит ну, так. рано утром. Быстренько выскочить, Ну что, ему опять разблокировать эти колеса? Что -то. Когда надолго ставишь, туда? Угу. да. Самый лучший все-таки способ это человеческий глаз. Вы знаете, сегодня дайте еще немножко рабочих мест людям. Дайте бабушкам, дедушкам кому-то организуйте uh -huh. такую платную стоянку, заплатите, человек будет следить уже хорошо, он что-то заметит. Затем технические формы наблюдения, вы поняли, глазки uh -huh. поставьте его. Сейчас это не так дорого, собрались и поставили, uh -huh. и он гуляет. Вот благодаря этому очень много задерживается. А вот что за сигнализация? Очень много кто ставит на машину сигнализацию. Как Як убрать ее Потому что я знаю, что злодеи уже умеют ее вымыкаты. Вы знаете, как у старого еврея в анекдоте, когда он долго не признавался, почему чай хороший, он говорит, братья евреи, надо просто побольше заварки. Так и здесь. Ну, как, конечно, если дорогая, есть спутниковые такие системы, но кто из граждан может обеспечить? Uh -huh. Поэтому здесь рассчитывать на прям супер какую-то необыкновенную, все подойдет. Любая мелочь подойдет. Uh -huh. Веревкой, цепью свяжешь, и это будет, извините, для вора просто нонсенс. Он будет сидеть, ругаться матом, ему надо еще вскрыть и его ковыряться. Uh -huh. Каждая минута дорога. Поэтому все помогает. Вот запомни, хочешь сохранить, Превратись условно в преступника и попробуй сам у себя угнать машину. Вот попробуй угу. это сделать, и тогда ты почувствуешь, как он работает. Примитивные формы угона. Не забывайте, что часто в суде, если ты просто угнал или украл, или с целью кражи, совершенно разные вещи. И часто тот, кто садится в машину, не обязательно хочет ее продать. Он просто хочет доехать от своей любовницы до своего дома поздно ночью. Это надо тоже учитывать. Вот обезопась себя. А дальше, когда она осталась бесхозная, то, естественно, тут уже глазки разбежались. И не забывайте, как только что-то произошло, моментально обойдите все вокруг. Моментально. Почему? Часто они угоняют и тут же ставят, и выжидают. Угу. То, -то есть, очень много злодеев, например, забирают аккумуляторы. Так. Да, да, да. А, повторяю, с... отдельные вещи да. придут, отдельные инструменты, Я тут с отдельные... тобой Треба забирать, снимать аккумулятор, постичь. Ой, вы знаете, так многие делают, но это так, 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 так трудно, примитивно. Поверьте, дороже будет лучше объединиться в какие-то сообщества и потребовать у городской администрации, Существует парк сервисы, существуют другие. Денег очень много зарабатывается на водителях. Организуйте платный за счет администрации формы защиты. Скажите, час мая ось перевагу, когда ты понимаешь, что твою автівку подсупали. Да. Как швидко? Да. Запомните все, что 90% преступлений раскрываются, если внимательно, сразу, по горячим следам называется у нас. Вот чувствуете, что милиция, полиция не обращает на вас внимания, потом пожалуйтесь мне, как правозащитнику, другим. Но сейчас бросайтесь вместе с семьей обходите все вокруг спрашивайте да, да, у кого угодно смотрите следы запоминайте какие следы здесь рядом стоят с, рядом с вашей машиной угу. все поможет настоящий профессионал специалист вас поблагодарит а подлецов много но хороших осталось не меньше. На ну, цій позитивній ноті будемо з вами завершувати. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Дякуємо вам за вахові поради. Нагадаю, щойно ми у деталях розібрали, як варто захищати власну автівку від того, аби її не розтащили або не вкрали. Про все це нам розповів Валерій Кур, спеціаліст з безпеки.